каждый удар это э, в лучшем случае раненые, а в худшем случае, к сожалению, потери среди мирного населения. И это происходит ежедневно, и это происходит по несколько раз в день. Я помню, там в какой-то самый страшный день я начал собирать э, статистику по э, сводкам, которые дает губернатор Вячеслав Гладков, и за сутки я насчитал 15 атак. так. Це що російські пропагандисти серйозно занепокоєні тим, що їхня СВО, метою якої ще у лютому 22-го року було за три дні захопити Київ, тепер переросла у війну на території Російської Федерації. Ба більше не тішать зараз їх і новинами з фронту їхні вояки. Волчанські тут у нас на таких серйозних продвіжень в не рівні. Як я вже говорив, тут зараз... На йде операція Слобожанська місцерубка. К сожалению, противник почав на американську високоточку. Вітаю, ви дивитеся проєкт з постукали. А я інна на бок, і традиційно розкажу і покажу, якою нікчемною і цинічною є російська пропаганда, а також чому у руперів Кремля останніми днями дах. По перше, вони нарешті почали усвідомлювати, що чим далі, тим більше війна розпочата ними ж переноситься на їхні міста та села, і почали скиглити та звинувачувати у цьому ні не Путіна. а Украину. 95% ударов в Белгородской области приходится по гражданским машинам, а каждый удар – это э, в лучшем случае раненые, а в худшем случае, к сожалению, потери среди мирного населения. И это происходит ежедневно, и это происходит по несколько раз в день. Я помню, там, в какой-то самый страшный день я начал собирать статистику по сводкам, которые дает губернатор Вячеслав Гладков. И за сутки я насчитал 15 атак на гражданские, только гражданские машины в приграничии, в 10-километровой зоне. И среди них там в те сутки были двое погибших, а все остальное, ну там больше, больше десятка раненых. И вот это техническое превосходство, оно как-то нивелируется. Против кого воюем? -то? Понятно, если бы это все было направлено против военной инфраструктуры, но они любую движущуюся машину в приграничье считают военной. Видимо, судят по себе, потому что у них в приграничье, конечно, никаких гражданских не осталось, и, видимо, они считают, что и с нашей стороны так, а это совсем не так. Ну либо они просто не считают гражданских э, там, за нелегальную цель, нелегитимную цель. Звісно, таким чином Кремль використовує звинувачення України та НАТО в терор. Ризмі, щоб підірвати підтримку партнерів і показати себе знаєте, такою жертвою західної та української агресії. Ба більше, ось цей російський воєнкор Олександр Коц зламав методочку Кремля і бовкнув зайвого. Мовляв, у російської армії зараз немає гарних новин з фронту та й взагалі ніяких просувань. Как обстоят дела на Харьковском направлении, противник пытается атаковать и на, Леп... и на Лепцах в районе Глубокого, и в Волчанске. Тут у нас таких серьезных продвижений в ближайшее время не будет. Как я уже говорил, здесь сейчас идет операция «Слобожанская мясорубка». К сожалению, противник начал применять американскую высокоточку по Белгороду, в частности, Хаймарс. Это, это война, противник серьезный, противник эволюционирует. Тут, к сожалению, а, не избежать. Да. Так, так, все верно. Новых втрат оккупантам не уникнути. И они сами это понимают. То что ходят теперь по московским телевизионным студиям с кислыми пиками. Тем часом чиновники заявляют. Будьте добры, если можно, за сходу. А вы депутат, да? Скажите, пожалуйста, а что происходит в Госдуме? Там вообще кто то заинтересован в решении этого, этой проблемы, причем принятии новых законов, которые соответствуют за напряженности ситуации? Я здесь, и очевидно, этот вопрос интересует. Конечно, мы этим занимаемся, и я лично этим занимаюсь. С большим интересом сейчас слушаю выступающих, и если вы позволите, после окончания я к вам подойду. Очень бы хотелось узнать, когда хорошие законы примет наша государственная дура. Извините, я в комментарии. Спасибо, услышала. Ой, а обмовочка то за фрейдом. Дума дура, и московиты смеются сами с не смішно там лише Захарові, який доводиться щодня с похмілля виходити на публику с такими заявами. Просто когда, так сказать, украинская дипломатия, как сказал Зеленский, стала более наглой, она стала еще более... Ну, на кого это рассчитано? Возможно, на свое население. Я не знаю. А що ж так не знає вона? А треба було б знати, ми, от приміром, точно знаємо на кого розраховані заяви кремлівських алкашів, ну таких як Захарова та її подібних, виключно на внутрішню і зовсім не вибагливу аудиторію Російської Федерації. Сожаленням констатую, що система євроатлантичної євро безпеки, о чому подробно говорив президент Росії на зустрічі з сотрудниками МІД, була повністю дискредитирована. Решающую негативную роль в этом сыграли США, их сателлиты. В принципе, они портить умеют. Все, куда они заходят, даже несмотря на то, что ранее сами же это и создавали, к сожалению, подвержено коррозии из-за их действий. Охи казкова вигадниця знову переплутала, бо насправді це там, куди приходить Росія, залишаються тільки руїни, а нормальне життя перетворюється на нікчемне існування. Тож так и хочется сказать, Маша, Маша, что ты мелешь? Не десятилетиями придерживались провокационного курса на военно-политическое освоение прилегающих к российским границам территорий, продвигали военную инфраструктуру НАТО на восток, затем и вовсе развязали против России гибридную войну. Сегодня на Западе открыто говорят о необходимости принимать стата из их же выступлений и доктринальных документов нанести России стратегическое поражение. Они предпринимают попытки выстроить систему безопасности неинклюзивную, то есть за счет других ну и в целом направленную против нашей страны. Одновременно Вашингтон и Брюссель раздувают очаги напряженности в других частях Евразии, в том числе на Ближнем Востоке, в Азиатско-Тихоокеанском регионе. За этим стоит не что иное, как стремление сохранить вот это свое доминирование, на котором они помешаны, неважно, ускользающее или вообще им не присущее. Цікаво, та невже вони правда досі думають, що у цю їхню словесну діарею повірить хтось за межами Федерації? Щоправда, чому я дивуюся? Мабуть, таке путіністи вірять і в це? Тому далі лунають і такі заяви. За безопасность судоходства в Черном море вызывает действия киевского режима по преднамеренному минированию его прибрежной акватории. А теперь уже этим озаботились американские журналисты. 24 июня вышла статья The Wall Street Journal. В ней отмечается, что ВСУ используют пластиковые мины весом около 180 килограмм, которые сложно определить корабельной аппаратурой. И при этом параллельно они же, представители киевского режима, приглашают мировое сообщество к ведению бизнеса, к поставкам продовольствия, к экономическому оперированию в Черном море. Вот для установки этих мин применяются морские дроны sea Baby. В самом начале специальной военной операции Украина уже производила минирование своих черноморских портов, если вы помните. Тогда из-за штормов многие мины были сорваны с якорей и дрейфовали... Ну, мины, видимо, не совсем еще снабжены искусственным интеллектом, так бы они сами поняли, что надо им куда-то грести в сторону России. Но вот оказались они у берегов Румынии, Болгарии, Турции. Наверное, были наказаны, не знаю. Нет никакой гарантии, что подобное не произойдет и на этот раз. Кто-нибудь об этом думает? Кто-то в этих натовских странах свое население об этом предупреждает? Нет, конечно. Ну нічого, получать такий подарок від а, київського режиму. тоді, да, в розгар туристичного сезону задумаються. Це ж треба, як Машка Алкашка хвилюється за громадян країн НАТО. От краще б про своїх так піклувалася, які, до речі, навіть з українського полону повертатися на болота не хочуть. Подивіться, які кадри маю. Це відео останнього обміну військовополоненими і щасливі окупанти, які нарешті знову вдома. Як вам ці опущені голови та повні радості очі російських вояк? Напишіть у коментарях, бо особисто мені здається, що їм навіть в українському полоні було краще ніж на рідній землі, і їхні вирази обличчя красномовно про це свідчать. А як і наступні кадри, але на них вже дружини таких вояк скиглять, бо кажуть, що дуже чекали на окупованих територіях на перехід руського міра. аж раптом. Радовались, когда к нам пришла Россия, что наконец-то мы будем жить с каким-то порядком, с какими-то законами. А получается, что мы пришли к тому, что мы живем с еще большим беззаконием. И каждый, который имеет хоть какую-то здесь власть, творит все, что хочет. обратиться к Владимиру Владимировичу Путину, с тем, что у нас происходит беспредел. Был прилет. Во время прилета каким-то образом у нас очутился на, на листе прилета американец. Разговаривал на английском языке, размахивал оружием. Наши ребята э, его задержали. Теперь по непонятным причинам их посадили. Посадили их 28 мая. Скажите, пожалуйста, почему из-за страны, которая с нами враждует, мы должны... Тірять наших мужей. У нас є двоє несершення літніх сітків. У нас папа адін, який нас все Я по застоянні здоров'я не нема. Помогите нам вернуть. мужа домой. Тепер дружина тих, хто вбив американця Расила Бентлі, який, до речі, теж же свого часу повірив у Руський мір і від нього ж загинув, просять Путіна помилувати їхніх чоловіків вбивць. Але бункерний їх не почує. Не до того йому зараз у нього в гостях почесні гості з Республіки Конго. Бо у Путіна настільки все погано з партнерами, до речі, що вислужується перед тими, хто до нього ще їздить. Вислужується як може. Тож що тільки не зробиш, щоб продемонструвати, що твоя країна не в ізоляції. Ось примером президента Конго, он нагородив орденом пошаны и подякував за плідну співпрацю. Ви Знаете, что нам принято решение о награждении нас государственной наградой по Российской Федерации и позвольте мне исполнить эту почетную миссию. Указом президента Российской Федерации за большой вклад в развитие и укрепление отношений между Российской Федерацией и Республикой Конго орденом почета. Награжден Денис Асу Гесо, президент республіки Конго. А потім від тієї радості поїхав молитися, щоб бодай ще хтось. Хоть кто-то приехал до нього на поклоны. Як думаєте, допоможе? Жителі Білгородщини моляться вже на наш прапор. Там місцеві мешканці самостійно вивісили на своєму будинку прапор України, що майорить там вже кілька днів. От бачите, ці люди вже зрозуміли: якщо Путін не зможе, Україна допоможе, тобто український прапор їх захистить від атаки дронів. Та нагадую, Україна не атакує оселі мирних громадян, на відміну від російської ППО. Тому краще б вони так активно виходили на вулиці своїх міст боротися з кривавим кремлівським режимом. Ну а вам же дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Ну а хто знову? Чи вкотре постукає з дна на болотах, бо там це роблять регулярно? Розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.